Вот это вот решение конфликтов, разговоры все эти, они не работают. Почему? Почему? Потому что половина людей после того, как конфликт произошел, они даже не будут садиться и обсуждать и решать, ну, как сделать так, чтобы в следующий раз этого не повторилось. 50%, которые такие более-менее сознательные, они скажут: да, давай сядем, поговорим. Они садятся, и у половины из них э, это обсуждение перерастает в новый конфликт, потому что у них сознание в осуждающей модели мышления, понимаете, только усугубляется. Вот эти там 25, которые остались процентов, но что у них происходит? Ну, они там поговорят, но к конструктивному, к чему-то не договорятся, потому что раз у них в сознании вот это вот конфликтное мышление, потому что почему происходит конфликт? Потому что люди находятся в претензии, в противоборстве, в противостоянии друг к другу, понимаете? И пока у них это есть, ну, они посидят, поговорят или договорятся и не будут делать. Заново будет опять все вспыхивать, потому что мышление что не поменялось. Ты также в противоборстве, понимаешь, находишься и в претензиях, и не в принятии. Почему конфликт вообще происходит? Потому что у тебя конфликтное мышление, ты находишься в агрессии к кому-то, к другому, в непринятии ситуации, непринятии этого человека. Если же человек находится в принятии, в понимании, в дзен таком, да, то он не конфликтный. У него и конфликта-то не будет ни с кем, потому что он дзен, он в принятии в полном. Какой конфликт? Да где конфликт? Тут дзен, понимаете? Поэтому здесь выход какой? Менять сознание нужно, не договариваться, пытаться другого переделывать, да, а нужно самому поработать над собой и поменяться, и войти в состояние дзен.